Мы на пороге прорыва завесы, которая отделяет обыденное от необычного. Есть уровень понимания, известный только высшему кругу, который позволяет вам изменять саму реальность. Это не просто теория или философия, это о том, как фундаментально изменить то, как Вселенная реагирует на вас. Вы жили по набору правил, которые предназначены для того, чтобы держать вас в рамках остального мира, но верхний 1%, те, кто обладает знанием высшей мудрости, знают правду. Эти правила поддаются изменению. Реальность, как вы ее знали, гораздо более гибкая, чем вы думаете. Первый ключ к искривлению реальности – это признание того, сколько силы хранится в вашем восприятии. Большинство людей думают, что они воспринимают мир объективно. Они просыпаются, проходят через свой день и предполагают, что все, что они видят и чувствуют, это просто то, как существуют все вещи. Но восприятие не пассивно. Это активный процесс, который фильтрует и формирует каждый опыт. Реальность, которую вы испытываете, не фиксирована. Она постоянно формируется тем, как ваш разум ее интерпретирует. Это понимание – начало разблокировки мудрости высшего уровня. Ваше восприятие – это линза. И эта линза может либо расширять, либо ограничивать ваш мир. Верхний 1% видит мир через совершенно другую линзу, чем средний человек. Они не просто видят то, что перед ними. Они видят возможности, вероятности и потенциальные результаты одновременно. Они не реагируют на мир, они формируют его. Это первый слой искривления реальности. Вы не реагируете на мир, который уже был создан, вы создаете его по мере продвижения. Каждая мысль, каждое убеждение, каждое предположение, которое вы удерживаете, является строительным блоком реальности, в которой вы живете. Вот где это становится практическим. Если вы хотите начать искривлять реальность, перестаньте рассматривать свой разум как приемник информации и начните видеть его как проектор. Ваши мысли — это не просто внутренний диалог. Они — чертежи. Каждая мысль, которую вы постоянно удерживаете, проецируется на экран реальности. Если вы думаете в терминах нехватки, вы испытываете нехватку. Если вы думаете в терминах изобилия, ваша реальность меняется, чтобы соответствовать этой частоте. Верхний 1% понимает, что реальность поддается искривлению наиболее настойчивым и доминирующим мыслям в их разуме. Это непосредственно ведет к убеждениям. Убеждение — это основа, на которой работает ваше восприятие. Люди думают, что убеждения — это реакции на мир, но на самом деле убеждения — это архитекторы мира, который вы видите. Измените свои убеждения, и мир вокруг вас изменится. Не просто верьте в возможное, верьте в невозможное. И они верят в невозможное. Они понимают, что ограничения, которые принимают большинство людей, является самоналожением. Они верят, что могут достичь того, что другие считают нереалистичным, и именно поэтому они это делают. Убеждения не пассивны. Они активные силы, формирующие каждое взаимодействие, каждую возможность, каждый результат. Подумайте о последнем разе, когда вы столкнулись с вызовом. Вы, вероятно, видели это как препятствие, нечто внешнее, что нужно преодолеть. Но вызов вовсе не был внешним. Это было отражение внутреннего ограничения, чего-то в вашей системе убеждений, что нуждалось в решении. Когда вы меняетесь внутренне, внешнее препятствие растворяется. Верхний 1% знают, что каждая проблема — это сигнал, указывающий на убеждение, которое нужно обновить или отбросить. И здесь есть настоящий прорыв. Как только вы понимаете, что ваши убеждения — это основа вашей реальности, вы осознаете, что можете их изменить. Они постоянно обновляют свои убеждения, как программное обеспечение. Они не цепляются за устаревшие убеждения только потому,
что держали их в течение многих лет. Они рассматривают свою систему убеждений как постоянно развивающийся инструмент, который нужно точить и уточнять. И здесь большинство людей застревает. Они цепляются за свои старые убеждения, как будто от этого зависит их жизнь. Знание высшей мудрости раскрывает, что ваша жизнь не зависит от ваших убеждений, а ваша реальность – да. Следующая часть этой головоломки – это идентичность. Они понимают силу идентичности так, как большинство людей никогда ее не поймут. Они знают, что ваша идентичность – это самая сильная сила, формирующая вашу жизнь. То, кем вы считаете себя, создает границы возможного для вас. Если вы видите себя как человека, который борется, как человека, который всегда просто сводит концы с концами, то именно в этой реальности вы будете жить. Но если вы видите себя как человека, который создает, как человека, который искривляет реальность по своему желанию, то именно это и произойдет. Идентичность не статична, она текуча, и верхний 1% мастера в том, чтобы изменять свою идентичность, чтобы соответствовать реальности, которую они хотят создать. Они не ждут внешних доказательств, прежде чем поверить в свою новую идентичность. Они сначала входят в нее, а внешняя реальность следует за ними. Большинство людей ждут доказательства, прежде чем поверить чему-то о себе. Верхний 1% знают, что доказательства приходят только после того, как убеждение было твердо установлено. Вы должны верить в ту версию себя, которая уже имеет то, что вы хотите, и тогда реальность изменится, чтобы соответствовать этому убеждению. Реальность формируется не только вашими мыслями, убеждениями и идентичностью. Верхний 1% знают, что время само по себе – это конструкция, которую можно искривлять, растягивать и даже сжимать. Большинство людей рассматривают время как линейное. Вы начинаете в настоящем, движетесь в будущее и оставляете прошлое позади. Но что, если время вовсе не линейно? Знание высшей мудрости говорит, что время гибко и реагирует на ту энергию, которую вы приносите. В квантовом поле нет различия между прошлым, настоящим и будущим. Все существует в состоянии потенциала, ожидая, когда вы сосредоточите на этом свою энергию. Когда вы думаете о будущем, вы не просто представляете что-то, что может произойти. Вы создаете чертеж. Верхний 1% знает, как сократить время, выравнивая свою энергию с версией будущего, которую они хотят испытать. Они не ждут, пока будущее придет к ним, они приносят будущее в настоящее. Здесь большинство людей застревает, они живут в так называемом временном разрыве, пространстве между тем, где они находятся, и тем, где хотят быть. Они сосредотачиваются на разрыве, расстоянии, вещах, которых у них еще нет. Но такой подход только усиливает разрыв. Верхний 1% сокращает время, сосредотачиваясь на версии себя, которая уже существует в будущем. Они действуют сейчас так, как будто это будущее уже реально, и поскольку они вибрируют на частоте этого будущего, Вселенная не имеет иного выбора, кроме как доставить это. Это не просто позитивное мышление или визуализация, это воплощение. Верхний 1% воплощают свои будущие «я» в настоящем моменте. Они не просто думают о том, чтобы иметь больше денег, больше успеха или больше свободы. Они живут так, как будто уже имеют это. Они ходят, говорят и принимают решения с точки зрения человека, который уже достиг своих целей. И поскольку они вибрируют на этой частоте, время сокращается, и будущее притягивается в настоящее. Большинство людей живут в постоянном состоянии ожидания. Они ждут подходящего момента, идеальной возможности или внешней валидации, которая скажет им, что можно двигаться вперед. Но ожидание только ставит вас в состояние инерции.
Верхний 1% знает, что не существует правильного времени, есть только время, которое вы создаете. И если вы хотите быстрее проявить желаемое, вам нужно прекратить ждать, пока что-то произойдет, и начать воплощать реальность, в которой хотите жить. Следующий уровень искривления времени – это понимание того, что действие – это мост между настоящим и будущим. Они не просто сидят, ожидая, когда их желание проявится, они предпринимают согласованные действия. И вот ключ. Они не действуют из состояния нехватки или отчаяния, они действуют из состояния уверенности, зная, что будущее, которое они хотят, уже на пути. Каждое действие, которое они предпринимают, наполнено энергией их будущей реальности. И именно это ускоряет процесс проявления. Ошибка, которую делают большинство людей, заключается в том, что они действуют из страха или сомнений. Они постоянно пытаются заставить вещи происходить, что только создает сопротивление. Верхний 1% знает, что согласованное действие исходит из доверия. Им не нужно контролировать каждую деталь. Они знают, что Вселенная работает на их благо, и благодаря этому они проходят через время с легкостью, искривляя его по своему желанию. Последний ключ к искривлению реальности – это понимание ваших отношений с самой Вселенной. Верхний 1% знают, что они не изолированные существа, пытающиеся пробиться через жизнь. Они связаны с гораздо большей и более мощной силой. Эта сила, будь то Вселенная, бесконечный разум или что-то еще, всегда работает с вами, но только если вы знаете, как с ней согласоваться. Вселенная работает по набору принципов, и когда вы выравниваете себя с этими принципами, реальность искривляется в вашу пользу. Это не мистика, не эзотерика, это практика. Верхний 1% понимают, что Вселенная всегда общается. Она постоянно посылает сигналы, направляя их к их высшему потенциалу. Но чтобы получить это руководство, вы должны быть открыты к нему. Большинство людей так увлечены своими мыслями, что полностью пропускают сигналы. Верхний 1% знают, как слушать Вселенную, и благодаря этому они всегда оказываются в нужном месте в нужное время. Вселенная не говорит словами. Она общается через синхроничности, паттерны и интуитивные подсказки. Они развили повышенную чувствительность к этим сигналам. Они не игнорируют свою интуицию и не списывают совпадения на случайные события. Они знают, что это способы Вселенной направить их к желаемой реальности. И поскольку они всегда обращают на это внимание, они проходят через жизнь с чувством потока и легкости, которое большинство людей никогда не испытывают. Когда вы согласовываетесь с принципами Вселенной, вы перестаете противостоять реальности и начинаете сотворять с ней. Это и есть главный секрет высшей мудрости. Вы не отделены от Вселенной, вы ее часть. И когда вы выравниваете свою энергию, свои убеждения и свою идентичность с универсальным потоком, реальность искривляется по вашему желанию. Не потому, что вы это заставили, а потому, что стали едины с этим. Самое мощное осознание, которое приходит, заключается в следующем. Вы здесь не для того, чтобы покорять реальность. Вы здесь, чтобы течь вместе с ней. Верхний 1% понимает, что сила лишь создает сопротивление. Чем больше вы пытаетесь контролировать каждый результат, тем дальше вы его отодвигаете. Истинное мастерство приходит, когда вы отпускаете необходимость контроля и вместо этого сотворяете с бесконечным разумом, который управляет всем. Вселенная — это не что-то вне вас, это не какая-то удаленная сила, которую нужно умиротворить или манипулировать ей. Она работает через вас и постоянно реагирует на вашу энергию. Но дело в том, что Вселенная не реагирует на то, что вы желаете.
Она реагирует на то, кто вы есть. И здесь большинство людей ошибаются. Они думают, что, желая чего-то достаточно сильно, ставя цели или визуализируя свои мечты, Вселенная волшебным образом это доставит. Но Вселенная так не работает. Она реагирует на согласование, а не на мечтательность. Согласование — это состояние, в котором ваши мысли, эмоции и действия полностью синхронизированы с реальностью, которую вы хотите создать. Это то, чему верхний 1% овладели. Они не просто думают об успехе, они его чувствуют, они им живут, они действуют из этого пространства каждый день. Они научились воплощать свои желания, а не просто думать о них. И это ключ. Когда ваш внутренний мир в согласовании, внешний мир не имеет иного выбора, кроме как следовать. Вселенная — это как зеркало. Она отражает ту энергию, которую вы в нее проецируете. Если вы постоянно излучаете сомнения, страх или разочарование, именно это вы будете испытывать в своей реальности. Но если вы излучаете уверенность, определенность и изобилие, именно такие опыты будут проявляться вокруг вас. Проблема для большинства людей в том, что они часто не понимают, что излучают. Теперь давайте сделаем шаг дальше. Сотворение — это не только согласование ваших мыслей и эмоций, это также действие в согласии с потоком Вселенной. Верхний 1% не сидят, ожидая, когда что-то произойдет. Они действуют. Они действуют, но делают это с глубоким чувством доверия и потока. Они не принимают решения из страха или отчаяния, а из знания, что каждый их шаг поддерживается Вселенной и что каждое их движение является частью более крупного божественного плана. Ошибка, которую совершают большинство людей, заключается в том, что они пытаются заставить вещи происходить в своем собственном темпе. Они становятся нетерпеливыми, разочарованными и начинают сопротивляться естественному потоку. Но Вселенная работает в своем собственном ритме, и когда вы пытаетесь это изменить силой, вы создаете сопротивление. Верхний 1% понимает, что тайминг — это все. Они знают, когда действовать, а когда ждать. Они развили глубокое доверие к процессу, зная, что когда они находятся в согласовании, Вселенная принесет им именно то, что им нужно в идеальный момент. Это приводит нас к одному из самых непонятных понятий в знаниях 33-й степени – сдача. Сдача не означает сдаться или быть пассивным. Это значит отпустить необходимость контролировать каждую деталь и доверять, что Вселенная работает с вами. Верхний 1% овладели искусством сдачи. Они знают, когда отпустить и когда отступить, позволяя Вселенной делать свою часть. Большинство людей считают, что сдача — это признак слабости, но на самом деле это высшая форма силы. Когда вы сдаетесь, вы говорите: «Я доверяю процессу, я доверяю, что Вселенная направляет меня туда, где мне нужно быть, даже если я сейчас не вижу пути». Это уровень доверия, который только верхний 1% смогли освоить. Они научились отпускать привязанность к конкретным результатам и доверять, что все происходящее в конечном итоге идет им на пользу. И вот где происходит магия. Когда вы перестаете пытаться контролировать каждый аспект своей жизни и вместо этого согласовываетесь с потоком Вселенной, вы открываете себя для возможностей, которые намного превосходят то, что вы могли бы представить. У Вселенной есть гораздо более грандиозный план для вас, чем у вас есть для себя, но вы никогда не увидите его, если будете слишком заняты попытками навязать свою собственную повестку. Это приводит нас к последнему и, возможно, самому важному принципу знаний 33-й степени – благодарности и присутствию. Верхний 1% понимает, что чем больше вы сосредотачиваетесь на том, что у вас уже есть, тем больше Вселенная даст вам.
Благодарность — это не просто эмоция, это мощная энергетическая частота, которая привлекает больше того, что вы желаете. Верхний 1% живут в состоянии постоянной благодарности не только за большие вещи в жизни, но и за мелочи. Они знают, что, когда вы цените то, что у вас есть, вы посылаете сигнал Вселенной о том, что готовы к большему. Но тут есть загвоздка. Благодарность — это не только благодарность за то, что уже проявлено, но и за то, что на пути. Верхний 1% не просто говорят «спасибо» за то, что у них есть. Они говорят «спасибо» за то, что придет. Они живут в состоянии предвкушающей благодарности, постоянно испытывая радость и признательность за благословения, которые уже на пути, даже прежде, чем они появятся. Здесь и проявляется присутствие. Верхний 1% овладели искусством быть полностью присутствующими в моменте. Они не беспокоятся о будущем и не зацикливаются на прошлом. Они понимают, что единственное место, где происходит творение, это настоящий момент. Чем более вы присутствуете, тем больше у вас силы формировать реальность. Когда ваш ум рассеян, когда вы думаете о том, что пошло не так вчера, или о том, что может произойти завтра, вы теряете энергию. Но когда вы полностью присутствуете, вы на пике своей творческой силы. Быть в настоящем не означает игнорировать будущее. Это означает признать, что будущее создается именно сейчас, в этот момент. Верхний 1% живут в состоянии «здесь и сейчас», понимая, что каждая мысль, каждое чувство и каждое действие в этот момент формируют то, что будет. Они не ждут, когда будущее произойдет с ними. Они создают его, момент за моментом, через свои мысли, свою энергию и свои действия. Итак, давайте подытожим. Знание 33-й степени не сводится к тому, чтобы заставить реальность подчиниться вашей воле. Это о согласовании с естественным потоком Вселенной и совместном творении с ней. Это о мастерстве своих мыслей, эмоций и энергии, чтобы всегда быть в согласии с реальностью, которую вы хотите создать. Это о доверии к таймингу Вселенной, знании, когда действовать, а когда сдаваться, и, что наиболее важно, о жизни в состоянии благодарности и присутствия, зная, что Вселенная всегда работает в вашу пользу. Реальность — это не то, что происходит с вами, это то, что вы создаете. Верхний 1% знают это и живут по этому принципу, и теперь так можете делать и вы. Когда вы действительно поймете это и начнете применять эти принципы в своей жизни, реальность больше не будет казаться чем-то, что вне вашего контроля. Вы увидите, что она всегда была в ваших руках, ожидая, когда вы возьмете бразды правления. Как только вы поймете, что реальность всегда находится в пределах досягаемости, вопрос изменится с «возможно ли это?» на «насколько далеко я хочу зайти?». Верхний 1% не тратят время на размышления о том, есть ли у них способность формировать свой мир. Они знают, что это так. Их внимание сосредоточено на совершенствовании этой способности, ее оттачивании и расширении. Чем больше вы практикуете эти принципы, тем больше вы осознаете, что границы, в которые вы когда-либо верили, никогда не были реальными. Это были просто конструкции, границы и рамки, которые вы приняли, потому что они были комфортными или знакомыми. Но по мере того, как вы начинаете жить с этой новой перспективы, эти границы начнут растворяться. Ключевой принцип, которым руководствуется верхний 1%, заключается в следующем. Реальность эластична. Она растягивается, сгибается и изменяется в ответ на вашу энергию. Но дело в том, что это не происходит за одну ночь. Здесь большинство людей спотыкаются. Они пытаются заставить результаты прийти немедленно, и когда не видят мгновенных изменений, они возвращаются к своему старому мышлению, укрепляя те самые ограничения, от которых пытались избавиться.
Верхний 1% не позволяют временным неудачам диктовать их долгосрочное видение. Они понимают, что внешняя реальность часто является запоздалым отражением внутренних изменений. То, что вы не видите доказательства сразу, не означает, что изменения не происходят. Вселенная всегда перестраивается, чтобы отразить ваше внутреннее состояние, но иногда между этими изменениями существует временной лаг. Отстраненность позволяет им оставаться открытыми к неожиданным возможностям и решениям, которые они могли бы упустить, если бы слишком сосредоточились на контроле каждой детали. Когда вы отстранены, вы не проверяете постоянно, изменилась ли ваша реальность, неодержимы тем, пришли ли результаты. Вы просто живете так, как будто они уже есть. Это создает парадокс. Чем меньше вы привязаны к конкретному результату, тем быстрее этот результат, как правило, проявляется. Почему? Потому что отстраненность очищает энергию сопротивления. Когда вы привязаны, вы постоянно излучаете энергию «это еще не здесь», что создает больше такого же опыта. Но когда вы отстранены, вы излучаете энергию «это уже сделано», и Вселенная отражает это обратно к вам. Отстраненность также позволяет вам оставаться гибким. Реальность — это не просто личный опыт. Это часть гораздо более крупной взаимосвязанной системы. Они понимают, что их желания и действия не происходят в вакууме. Все связано, и существует эффект волны, который простирается за пределы того, что вы можете увидеть. Когда вы согласовываетесь с Вселенной, вы не просто изменяете реальность для себя. Вы влияете на коллективное энергетическое поле. Это объясняет, почему верхний 1% часто оказываются в позициях лидерства или влияния. Они научились работать с этими большими силами и, в результате, естественным образом поднимаются на позиции, где могут формировать не только свои жизни, но и жизни других. Это понимание приводит к еще одному критически важному инсайту. Служение усиливает вашу силу. Верхний 1% знают, что чем больше они согласуют свои желания с благом других, тем мощнее становится их способность изменять реальность. И вот последний элемент – доверие к собственному развитию. Верхний 1% знают, что они постоянно развиваются. Они не цепляются за старые идентичности, старые убеждения или старые способы действий. Они всегда растут, всегда расширяются, всегда шаг за шагом входят в новые версии себя. Именно эта открытость к эволюции позволяет им эффективно изменять реальность, потому что они не ограничены тем, кем были раньше. Постоянная эволюция — это то, что помогает им оставаться в согласии с потоком Вселенной и позволяет им продолжать изменять реальность все более мощными способами. Поэтому, когда вы движетесь вперед, понимайте, изменение реальности — это не одноразовое достижение. Это непрерывный процесс. Он требует от вас постоянного уточнения своих мыслей, убеждений, идентичности и энергии. Он требует от вас оставаться открытым, гибким и согласованным с потоком Вселенной. Но как только вы освоите эти принципы, как только вы действительно интегрируете эти мудрые знания, вы обнаружите, что реальность — это не то, что происходит с вами. Это то, что вы создаете, момент за моментом, с каждой мыслью, каждым действием, каждым вдохом. Верхний 1% живут этой истиной. Сможете и вы. Главное — делайте, верьте, и все у вас получится.